камин Меркурий 1500 стемалит. 1500 у него длина, 650 мм высота. Возможно сделать абсолютно любого размера. Из особенностей можно выделить рамка камина широкая, выполнена из тонированного жаростойкого стекла. Плюс на заднюю стенку установлено тонированное жаростойкое стекло, как зеркало, в котором красиво отражаются языки пламени. Возможно закрепить к стене или встроить специально подготовленную нишу. Встраивать можно в любой конструктив, мебель, какие-то деревянные изделия, камень, мрамор, керамогранит, любая ниша, стена и так далее. Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.